яхтинг, Первый яхтинг был Сашей, любимой капитанкой. Аспект Ложуха в детстве, после чего я заразилась этим отдыхом и поняла, что для меня это новый вид отдыха. То есть это понятно, что можно в отеле, потусоваться, как это диспорт. Но есть, на яхте ты можешь увидеть и места, которые ты не видишь никогда в жизни, то есть тебе не надо дали много усилий, то есть там, транспорт, там, еще чего-то, либо на яхте без свободы, Мы можем приехать или в... на тот остров, или в ту бухту, или там э, захотели, сегодня поменяли планы, вот, ну и, конечно, совершенно это что-то невероятное. Такие пляжи, такие виды, и пейзажи, рыбу, которую мы видели с яхты, с катамарана Это невероятно что-то. И я думаю, что я как бы заразилась этим яхтингом в лекции, и в этих в Сейшелах еще добавилось мои эмоции, и я планирую дальше. Это не последний мой яхтинг, но сам солнышко.